Трошки тупано відео почалось. І так, всім знову привіт. У нас зараз тривога. Як то кажуть, все стабільно. Сьогодні буде реакція на Данкара. ні я вам не дам його забути. І зараз реакція буде саме на меми. Тут реакція на ваші. Це буде реакція на реакцію. Хм, Можна. Фаналі. Моршинська лимонада мофіко. Насв'яжись з новинкою без консервантів. Паравозік Паровозник. Паровозник. денадцять де де де. да. Ну, <суспільств> з чого треба було почати? Гідіальна. <суспільств> <Да. суспільств> От чисто з цікавості його взагалі відпустить до кінця відео чи ні. Если не это самое я, страшное вон, фото, которое когда-либо было в мире, то что? Господи, боже мой! Я сейчас себе и на аватарку ВКонтакте поставлю! Меньше жартуя, да? Да? Ты что, дура? Что, думаете, я шучу? Ага! Думаете, я шучу? Это лайк, Не, ну в принципе, прошу, а что чекать? Сегодня мы смотрим ваши мемы в Инстаграме и обработки, и вообще, короче, моя любимая рубрика на канале, когда я смотрю то, что делали вы со мной. И судя по тому, как началось видео, вы меня не сильно любите, потому что делаете вот это. Вы не любите, потому что такое только врагу можно пожелать смотреть. Просто это... Я не видел более страшные картинки в жизни, просто, господи. Не, ну, на что это за морда? пояснить? Это типу, эволюция данкара а ты что? Что всякая страшное Задонатил 50 долларов, сбил поезд два раза. Не жизнь, а Данкар. Да. Моя жизнь. Я, ну да, Данкар постоянно брал. Я же Я там кошелек в вырывал и набрал. Я очень милый человек. Очень воспитанный, да? аж сопли текут. <свист> Надо подписаться на это раз, два, хайш. И тут я задонатил 7000 в Бравл Старс. Этот человек навсегда останется для меня загадкой. Будем миллиардер! Треба грошей иди до банка... До... до банкара. До Данкара. Вин вам выдаст гроши, вин тысяч может задонатить в Бравл. Так, да, я чоловік. 50 доларів. Тяжело вернуть. І очень забыть. От Перед останнім це було правда, бо. він, е останнє відео його було це я. Е цей, Зі мною все нормально, я знову повернувся, в мене не було рік, чи як воно там. Короче, е він сказав, що мол, він скоро випустить відео, але відео до сих пор нема. бо... Розумієш, що він українець, і в цей же момент розумієш, що зараз війна, і буквально в будь-який момент, тупо в будь-яке місце може зараз прилетіти ракета. Особенно вот этот сміх. Ну, Отець. Ну, ты видел, видел. Папа, какого черта ти так громко плачеш? Ну, <свист> самое это грустное в том, что я даже не успел съездить с ним в приключения. <свист> Создатели Бравл Stars, после того, как Богдан зашел в игру, чтобы открыть всего лишь один, один маленький ящик, да? <свист> да! 40 мегаящиков. Один! 40 мегаящиков, блин. Я задонатил уже больше 10 тысяч в эту игру. И это не конец. Я сказал. Я сказал. Я с моему буду стримить. Такой, подайте, пожалуйста, сюда. на еду. Я До все в Старс Ген задонатил. <laughs> не, смешно. не смешно. Богдан, да. пускай выпадет новый перс. Пайпер выпадает. Бул. Ну да, ну да, пошел я нафиг. <laughs> Бул как бы ничего личного. Это бизнес, сори. Опа, тяночка, ща поржем. Па Привет, здорово, я жуписялся. Да вот такой. Ну, и... да, от, от таких тяночек только уписывается. Это да. Ты думаешь, что я обычный скелет? Ага. Зря напал, а -а -а, я спускаю путь. И еще у меня меч бич членистоногих? Вот именно. Но я спускаю ходячую самоуничтожаемую тварь наполненную взрывным веществом. Как? Ходячу, само самовыбуховующую тварь, наполненную выбуховым, короче, рычам. Ты дофигу да умный, бьем его, ребят. Хе-хе, у меня ведро лавы. Ха-ха, напугать решил. У меня зелье огнестойкости. Ха -ха, у тебя нет зелья огнестойкости. Ну все, ты меня реально задолбал взрываю ядерный ТНТ. Как там было? Погоди, ходячая, самоуничтожаемая тварь, наполненная Стоп! взрывным. А шо с мордой крипера? Что а? с неусталось? Веществом. Все, теперь крипера называем только так. Что с лицом у крипера? Обожаю ваши обработки и мемы. Хва. Богдан после того, как задонатил 10 тысяч в Бравл Старс. Да, примерно так я себя и чувствовал. Но еще хуже чувствовал себя мой косылек. Мне кажется, он умер. Хва. Эволюция паровозика Томаса. 2014, 2015, 16, 17, 18, 19... 2020. Паровозик дыр-дыр-дыр. А 12 А -а -а -а! Я сейчас с ума с вами сойду, блин. Не, ебал. Мне Чтобы всего все равно не будет. Просто комментарии, и один из них попадет в следующее видео. Хва. Просто, кто не встиг прочитать, и не смог? в следующее видео. Хва. Кста. <реш> меня все ще не відпустило. А что я вам казав? А что я вам казав? <реш> Топ-10 лучших треков для Флекса. <свес> <реш> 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 Мама! Доча, ты у меня такая красивая! Давай я тебя сфоткаю. На память будет. Я когда не успела докраситься. Да, жеза, жиза Память погибшим. О, господи. Рип коровенок. Рип пупырник. Рип коровы. Осьминог. Скелет и сушитель. Зачем вы делаете так больно? Но мы знаем, что они умерли как герои особенно осьминог, который застрял в текстуре. Хва. Чики Багбан. Если кто не шарит, то есть мем Чики Бамбони. Чики Багбони. Чики Багбони. Чики Багбан. Чики Бамбоди. Это страшно, ребята, это страшно, это правда страшно. Но мне нравится, но это страшно. Джокер. Я недавно ходил на Джокера. Апгрейд. Апгрейд! Апгрейд! Перфект! На самом That's деле, мне очень kind of понравился Джокер. Это один из лучших фильмов этого года. Yeah, Я, очень честно, такой наверное, жесткий, но... Да. Бодя <laughs> <body> кинокритик. <laughs> <laughs> Два видео в день. Богдан. Стоп! Я очень сильно хочу выпускать два видео в день, но пока что у меня не получается. Может быть, в ближайшее время получится. Есть такая что поговорка, если сильно мучиться, что-нибудь получится. получится. Это, дутола, это блин. Я так часто на туалете делаю. Да. Блин, что у тебя за шутки, Богдан? Я вам запрещаю прыгать в муку. О, господи. Сэшвин, на 100 тысяч подписчиков. На 100, начинай на 100 тысяч жеш. Підписчики в Инстаграме прыгают в муку, ⁇ пперный. Лучше не надо. Одно из худших решений в моей жизни. Отбейте. Ну, давай под, Подставляйте кулак. Давай. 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 Девочки, вы упали. Девочки, вы упали. Мне кажется, я сломал микрофон этим криком. Хва. Никто. Абсолютно никто. Я с другом на задней парте. Торнадо в бутылке! <свят> <свят> Круто! Торнадо в чашке! <свят> Минус кимната! Акинатор Алиса, Майнкрафт, добро пожаловать в семью, сын мой. Отец! Ну да, мне понравилась Бравл Старс, так что теперь она будет появляться на канале время от времени. Да-да-да. Богдан, загадки на логику. Да. Я не самый логичный человек в этом мире. Открыл для вас тайну, правда? 1950. Могу поспорить, в будущем у нас будут летающие машины. Да, Не, я да, Ой, если ну... что, это курица Дэна Шмальца, и он мне передавал привет курицей. Курица Дэна Шмальца передала мне привет. Не спрашивайте, как это получилось, не надо. Просто примите это как должно. Не нужно лишних вопросов. Это же мой инстаграм! Здравствуйте, меня зовут Богдан, и у меня интеллект деревянного бруска. <сёк> <сёк> это Лего. Это самый сложный ролик, который я решал за все время. Ну что ж, пришло время узнать твой результат. Нет. <сёк> Каркар. <сёк> Легендарные <сёк> окуляры. Вот это браво. А вот загадка. О, загадка, брав! <laughs> <laughs> ай, ай! Больным ноге. А я не понял, бравл, старт загадки, угадай, кто твой герой. А что? Звучит хайпово. Привет, друг. Звучит а заманчиво. <laughs> как же давно я тебя не слышал. Ты на канале Just Film. Да. Всем понравились загадки по Бравл Старс. Поэтому мы решили сделать вторую часть головоломок на логику. Ура! Сейчас станем умными. Сколько я роликов таких уже снял? Что-то... Не работает. Если ты хочешь, чтобы за старайся, узнаем, кто ты из персонажей Бравл Старс. кто я из персонажей Бравл Старс? Я Алка... Барли. Роза очень не понял. долго шла по пустыне в поисках приключений. О, люблю Розу. Девушка в боксерских перчатках. Это изначально уже не самое приятное. Все уже страшно. Перехожу такие. Давай будем друзьями. Да. среди скал. Это место выглядело так, будто внутри есть что-то ценное. Нет, это так не выглядело. Это просто запах. С картоном строги Надо подписаться на канал, если вы здесь впервые. Стоп! Шо Это нам... шо там было Чё? А... А, забудь то, будь ласка, что там было написано? Надо подписаться на канал, если вы здесь впервые. Угу. Го-го-го. Тыкайте на красную кнопку, подписывайтесь, мы здесь любим новичков. Слуха, дядя, а я и так пикреса. а теперь все вместе ставим лайки, давайте. О, давайте о я луки не поставлю. Действие. Раз, два, Ставьте три. Данкару лайки. Поставили лайк, спасибо большое. Бе. И Роза решила не упускать шанс. У тебя такое всратое лицо, типа. Вот только в замке было три очень длинных тоннеля. О боже, какой тоннель выберешь? Чтобы выжить. <laughs> Влад Бубага, это ты. И каждый из них был по-своему опасен. Первый проход был полон смертельных ловушек. О, мы идем туда. А что, у меня сегодня настроение плохое, так что... <laughs> которые очень трудно заметить. Во... Очень трудно заметить, ребята. Супер трудно заметить. Вообще не видно. В <laughs> втором проходе стоял огромный робот с динамитом. Ничего себе. Ничего себе, таракан вонючий, как вымахал! Гадали сразу таракан. взрывается, когда к нему подходишь. Ну а третий проход был заполнен ядовитым газом. Окей. Который убивает всех, кто в него Окей, сойдет. окей, окей. Розу это не отпугнуло. Она решила попытать удачу и забраться в замок. Но какой же из проходов она должна выбрать? Роза, ты идиот! Если забыл, то я подскажу. Роза может активировать защитное поле вокруг. Да, это я знаю. Но всего лишь на пару секунд. Да. А, один робот. Если пойти по газу, то будет робот. плохо. Если пройти по ловушкам, тоже будет плохо, потому что их много. А вот робот с динамитом это наш выбор. Первый проход очень опасен. Способность розы тут никак не поможет. Зато да. второй да. вариант роботом может yeah. сработать. Именно. И он может взорваться лишь один раз. И после этого от него уже ничего не останется. Easy. Все, что в в общем, сделать тросе, можно... это активировать mm -hmm. защитное поле в момент взрыва. И можно смело идти внутрь на поиски сокровищ. На арене все Раза, персонажи ты от страха попрятались в траве. Ах вы куста. Неуважение таким. Людям, которые спрячутся словно. Шелли, да что ты Обидеть. Фу, вы уже жизнью обижены. Фу. Итак, получилось, что у всех персонажей есть пары, кроме одного из них. Кроме Барли, потому что он на алкаш. Внимательно посмотри на картинку и найди всех. А потом скажи: персонажей нет. вучекай это? я бачу двух поко, два Рику, Два спайка камеру свою Две Джесси. Или прямо еще одного не бачу. У пары. А, погоди. Ну, так, типа, окей. Ось... Леон стоит Доп... где-то. О там Леон. Плюс ось тут он. Вот тут Спайк выглядывает. Вот там он еще Так, Джесси ось. то ось. Ось тут Поко, и ось тут шматочек его торчить. И ось, та, ось два реко, А Эль Прима тут тільки один. Там кто его знает где. Эти все в кустах. А пары получается нету у этого куста ходячего, потому что... О, вот, который слева наверху стоит, да? Или нет? Вот тут спрятались два пока: Джесси, два Рикошета, парочка Спайков, два Леона, но всего лишь один Эль Прима. Господи, Богдан, ты идиот просто, ты, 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 как, как можно было не решить эти задачи для детей? Сейчас тебе необходимо будет отгадать персонажа из игры. Это Лего. Внимательно посмотри на экран и подумай, кого я загадал. Лен батя, когда... Леон, бежит Сэнди, за Кит. водой в магазин. Сейчас все старые Ой, ну, виду, а по Леона будет Сэнди. Не знаю, Коль. А, это Леон. Да в смысле Леон? Есть невидимость. Ладно, 50 на 50. О, боже мой, Богдан, что с тобой не так сегодня? Хочу Сэнди тоже я невидимость, ладно. Окей, окей, четвертый вопрос. Хорошо, что за персонаж? Девушка плюс Роза. Это Роза. Не, я бы тебе годах. Ну-ка тут я загадал розу. Надеюсь, О, что а -а -а -а! ты ее <сих> А я как О, господи, чутку? Миша плюс женщина. О, холера, это эм... Фредди А, это не... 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 Нита. Вот а, это, это, которая спускает Нита. Во, Нита. Во, не... Эту девушку с Нитом зовут Нита. Да, очень страшная женщина. Я бы с такой не дружил. Нет. <сих> Идешь такой до свидания, а она такая медведя приводит с собой. Брюс, познаемся, всеми в Брюс. Мы заговорили про невидимость, вот тебе факт. Когда Леон использует свою способность, ему все еще можно увидеть по следам на земле. А что так можно было? Присмотрись к этому изображению и найди трех невидимых Леонов. О, это бы его... так. А где Леон? Раз тут тень два следы. Хм. А, вот тут еще выглядает контур трошки. Погоди. Так. О, окей, я тень вижу, тень Леона одна. Следы, а, тень, то контур, я побачила. -э -э, шаги два слева и, и третий... А, третий вот справа наверху. Первый спрятался вот тут. Да. Можно заметить его следы на земле. Да-да-да. Силуэт второго Леона находится да, да, здесь. Да. Ну угу. а вот последний, третий да. герой. <свят> и... Ну, кстати, я в последнюю секунду это сделал, поэтому... Он же не я... Скорость. Пайк участвует в состязаниях с другими героями и очень сильно хочет победить. Зачем вы Но... это показываете мне? Это легендарный боец, какого у меня нет. Уважаемый Оид. вы хотите, чтобы мне было больно и обидно? Вы сделали это. Вы довольны теперь, что мне э... больно и обидно? Чего? Презрительно смотрю. Дэму... По... Фу. Когда все битвы закончились, он подошел к доске с результатами, чтобы похвастаться перед всеми своей победой. Но результаты еще не посчитали. На доске он обнаружил лишь странные уравнения с различными числами. Сможешь ли ты помочь ему и посчитать, сколько очков набрал Спайк? О боже! давай, Значит, Роза плюс Шелли 16, але тут снизу Шелли плюс Шелли 20. Значит, Шелли это у нас 10, Роза это 6, тут Барли это 3, 9. Спайк 9 набрал. А, я не знаю, Пога... а, так, окей, значит, Шелли это 10, э, э, Роза yeah. это 6. 6, 10, Барли, это 3 3, 10, 5, 5, 5 Наш герой набрал достойные 9 очков Но все равно остался недоволен Ведь... Wait a minute, please What Так Я отгадал пока что только 3 загадки из себе, Богдан Что с тобой не так? Погоди, а что с этим? Так, Шелли 10 Роза, получается, 6 Барли, получается, 3 3 плюс 6, это 9 Ааа Пи! Ладно. А -а -а. Комментарий. А что туда попасть? Нужно просто писать комментарий, и один из них попадет в следующее видео. Сейчас по всему экрану будут летать знакомые тебе персонажи. опа Только два изображения на будут нет. Вот, Твоя задача найти Сейчас эту будет пару, не ставя видео на паузу. Давай-ка не читерись. А, почему так быстро? Ну, это ж Богдану сказали, не, это и не ставить видео на паузу. Йома, Карла 2. Тра, камон, так, Поко, Поку кажется, нет в паре. Или Ниты нет в паре. А, погоди, нет, только надо с парой. У Карла? А, э, э, Примо, Коль. Тут Блин, старые могу, модельки, а то... бравлери. Я не могу. А, э, я, я, мало помню старых бравлерих. Ну что, дружище, ты заметил двух одинаковых Карлов? Я даже не знал, как они называются. Карл! Здравствуйте, меня зовут Богдан, и у меня интеллект деревянного бруска. Я не уверен, что я даже умнее, чем деревянный брусок, судя по тому, как я решаю эти загадки. Мне очень грустно. Загадки, детячие, а винный не и их А в этот раз мы проверим твою внимательность. Да куда уж там ее проверять? Ее нет, ее не существует. Ты должен посмотреть на персонажей и найти одного, который будет отличаться от других. А вот тут же у меня бачу. Что вот тут ту кольта какая-то льда... фигня. А, у правого, у правого внутри это у пистолет не стреляет. Это что-то не так с пистолетом. Господи. На последней секунде. Что не так плохо? Окей, опять. Опять какие-то персонажи. Mm -hmm. Так. Это Джесси, но... Почему так сложно, пластовую. господи? Как вы это делаете? <свят> левая, самая, самая левая. Вот да, здесь да, очки у да, Джесси да. поменяли господи. свой вид. Да. это вот на последней секунде? что так сложно-то? Это самый да, сложный ролик, который я решал за все время. А -а -а. У Спайка, Кактус. у правого Спайка а -а -а. тут только 20 шипика. Я не могу это решить. Где здесь разрешение? Раду... У Спайка справа не хватает одной иголки. А -а -а. Да господи, опять. Да хватит меня, пожалуйста. Это, это, нел... это... это незаконно так сложно. Mm -hmm. О, центральная, нет вот этой вот фигни. Тут у да. Должен быть пояс. Боже мой. да? Как да? Yep. Алкаш? Так. Так. Бурли. так да, его я должен точно определить. А, Изи, Изи, уже нашел. Но я дам во время, потому что ну как бы я профи в этих играх, как вы видите. Да, да, да. да. Слева, самый левый. А, Шапа у него червона, норма, червона. свой цвет Так же, как и нос у него после того, как он примет. Так, Джангар, Хэр. время узнать твой результат. Это сейчас звучало, как, знаете, учительница на следующий день после контрольной приходит такая: Ну что, хотите узнать результат? Я такой. Нафигу. Нет.

Спасибо. Можете смотреть на вот эти ролики, вот а? эти, вот эти или вот эти. Выбирайте, какие вам больше всего понравятся. Тыкайте на них. Ну, а если все это уже видели, то переходите на канал и смотрите там более старые ролики. Ну, а мы встретимся очень скоро уже. Давайте, удачи и пока-пока-пока-пока. Yeah. Ну, вам так само.